Народ, всем привет! Вы на канале Лесной Турист. Подписывайтесь, не забывайте. И сегодня мы будем делать розжиг для костра. Для приготовления розжига нам потребуется хозяйственное мыло, вот такая терка и бензин. Бензин 92. Все это дело мы сейчас натрем на терку. Ну вот, натерли мы мыло хозяйственное. Сейчас будем отправлять все это в эту маленькую бутылочку. Насыпаем содержимое в мыльную стружку. Мы заливаем бензина. Закрываем и оставляем на сутки. Вот, товарищи, как работает розжиг.